рисунок. Зачем ты использовала диктором английского звуковой эффект для рады? Потому что звуковой эффект плохой для здоровья. Главное помнить ничего. Первый глаз, нет, левый. Умничка, и чтобы зрители ставят, кем ты вырастешь, кем ты станешь, ты ничего не добьешься с этой жизни. Как тебе сказано. Удали видео, пожалуйста. Хватит использовать такие дичуры в английском звуковой эффект. Сколько раз я говорю, хватит использовать дичуры в английском звуковой эффект, а это меня раздражает. Мое наказание — это скрин сатанического ярма.